Мы живем под ногами кровавое дно. Закрываем глаза, будто нам все равно. Наших слов не хватает, мы довольны собой. Нами весело правит кремлевская моль. Он бесцветен, как будто полночная тень. Он играет услугами полулюдей. Рукоплещут ему идиоты и летают его самолеты. В телевизоре плавают рыбьи глаза, выражая безумие мрака, и кричат в никуда, в пустоту голоса над страною, покрытую страхом.